С ростом популярности водородных и энергетических решений растут и требования к герметичности соединений. Орбитальный сварочный аппарат Tate подходит для тонкостенных труб в системах высокого давления. Он исключает микротрещины и обеспечивает 100% герметичность в газовых или жидкостных магистралях. Надежность соединения, безопасность всей системы. Доверьтесь Tate, технологическому лидеру в орбитальной сварке. Свяжитесь с нами сейчас.